ты показалась. Поймать их невозможно, нельзя напасть на след. а кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Холодильник. Ну все, с уроками покончено. Теперь ты, Луда. Теперь ты, Вода. Ой, Симка, помоги, я прилип. Ну-ка, не двигайся. Какой ты липучий. Ой, Симка, мы же меня тут не бросим. Не бросим. Но боюсь, Нолик, ты влип надолго. Дим Димыч, помоги! Что случилось? Вот эта белая куча схватила Нолика и не отпускает. Ой, это же моя жевательная резинка. Вот спасибо, Дим Димыч. И как же мы будем меня от нее отлеплять? А, я знаю, ее надо заморозить. Я однажды сел на жвачку, а мама мои штаны положила в морозилку. Жвачка замерзла и легко отлепилась. Не хочу в морозилку. Не волнуйся, Нолик, я буду с тобой. Держитесь, это ненадолго. Зачем еще держаться? Жвачка сама меня держит. Симка, а почему в морозилке так холодно, если снаружи тепло? Сейчас объясню. В холодильнике есть насос, который гоняет специальную жидкость по замкнутой трубке. Часть трубки находится внутри холодильника. В ней жидкость превращается в пар и забирает тепло. Эта часть трубки охлаждается. А та часть трубки, которая осталась снаружи холодильника, наоборот, нагревается. Это потому что в ней пар снова превращается в жидкость и отдает тепло, которое забрал изнутри. Вот так. Сейчас бы туда, где тепло. Все, я пошла за теплыми вещами. А как же я? Жди меня здесь. Дим Димыч, открой! Мася, у нас есть теплая одежда? Зачем она тебе? Надо. Так, признавайся, что случилось. Ура! Дим Димыч, Симка, откройте! Ну вот теперь я здесь навсегда замерзну. Жизнь Фиксика полна всяких опасностей. В темной морозилке Фиксик может сбиться с пути и замерзнуть. Стоит Фиксику зазеваться, и вот он уже тонет в стиральной машине или в посудомойке. Неосторожный Фиксик всегда рискует получить удар током. А если в приборе случится короткое замыкание и начнется пожар, тут уж только ноги уноси, чтобы не пропасть. А люди... Ведь им вообще дела нет до фиксиков. Любой человек может уронить что-нибудь на фиксика, наступить на него или прищемить дверью. Вовремя не увернешься и... Словом, фиксики, будьте внимательны и осторожны. Берегите себя, фиксики. Ничего не понимаю. Он же был здесь. Бедный Нолик. Где же теперь его искать? Мася, смотри, следы! Нолик! Ты жив! Да чего ж ты меня напугал? Как ты оттуда выбрался? Ты же сама мне рассказала, как работает холодильник. Я нашел холодную трубку и полз по ней,
Тебя нужно срочно охладить. Что? Где? Не хочу в холодильник! Что? Я пошутила! Фу, как замерзла, зубы сломаешь. Ты что, ее опять жевать будешь? Нет, конечно, на ней же нолик сидел. А нечего было лепить ее куда попало. Ладно, не обижайся. Пойду в ведро выброшу. Смотри, не промахнись. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.